Молилась, читала все молитвы, чтобы доехать в целости и сохранности, потому что выезжали под обстрелами. Чудом узнали за зеленый коридор, знать не знали. Связи нету. Чудом, как сказать, сосед сообщил соседу, сосед соседу, сорвались в чем были, Алло. В машину прыгнули и бегом, бегом ехать через, получается, господи, как он, Урзуф, через Мангуш, там более-менее как бы тихо, спокойно, непривычно. То есть в Мариуполе целый день эти выстрелы по подвалам две недели сидели, только вы вылазили так куда вот, быстро там поесть воды, попить и обратно залазить. Очень, очень страшно, очень. Я не знаю, добрались сюда чудом. Просит домой, мама, когда домой, <связь> без ничего дома нету. Ну, загорючий ты, да, да. да, как ты снимаешься? Да, да. Я думаю, что ты да, тихо, Да, конечно, как-то... не можем привыкнуть к тому, что здесь тишина, потому что там просто над нами летали снаряды. Самолет бомбы сбрасывал. Это ну, просто ужасно, аж перепонки болели. Загальна цифра людей, які звернулися в логістичний хаб, який знаходиться при державному цирку, за ці дні склала 2300 осіб. Останні декілька днів це переважаюча кількість ліженців з Маріуполя. Там Сотні машин йдуть і, власне кажучи, поки що ми бачили інформацію про 150-170 машин, але знову таки практика вчорашнього дня показує, що Маріуполь казав, що вийшло 160 машин. До нас, ви бачите, заїхало 60, Інші зупинилися в Бердянську. І наскільки я знаю, ті, що залишилися в Бердянську, переночували сьогодні. Вони продовжили свій рух і не заходячи до Запоріжжя. Ну тобто зареєструвавшись на підсадрі, далі вони пропушили в Дніпро.